Так, что у нас стучит в двери? Давайте-ка поглядим, что стучит в двери. Какие новости? Какие новости? Ну, какое-то, похоже, известие будет. Да, новости. Новость будет очень приятная вам. Приятная новость. Скорее всего, эта новость будет о каком-то финансовом поступлении. Какое-то финансовое поступление. Да, и связано это с обучением. Либо вы получите деньги за то, что вы преподаватель, либо вы получите деньги на обучение, их потратите, либо это, ну, то есть, то есть это связано с обучением. Финансы, связанные с обучением. Вот такая вот новость. Но приход, стопроцентный приход денег. Да, и смотрите, новость будет не просто о поступлении денег, да, а эти деньги принесут вам, скажем так, они будут тратиться, то есть это либо короче, что-то связано с учебой, и самое интересное, что они будут впрок потраченные, не просто впрок, а на что-то такое долгосрочное, то есть если действительно вам будет поступление денег для обучения, то это обучение вам в жизни вообще офигеть как пригодится. Если это вы получите как бы оплату за обучение, или за то, что вы, ну, как преподаватель, да, вот преподаете обучение, то эти деньги вами будут, скажем так, потрачены на дальнейшее свое развитие, то есть вы их в себя вложите. Вот, какая еще новости, еще какие новости, хорошо, ну, финансы, хорошо, что еще, давайте еще что-нибудь интересное, что еще, какие новости. Смотрите, вы получите новость о том, что вы были правы в каком-то вопросе, вы победили в каком-то вопросе. Если это административные вопросы, допустим, или судейские, то вас ждет победа. Если это, допустим, какой-то спорный вопрос на работе был, то придет какое-то подтверждение тому, что вы правы. Вот, ну, вот что-то в этом духе. Что еще? Какая новость еще? Еще какая? Какую еще дайте нам новость, какую-нибудь интересную в ближайшем будущем? Император. Ой, ну это, девчонки, это кто у нас ждет своего императора, он появится на пороге. Если вы в раздрайве, да, то он в любом случае объявит себя каким-то образом, и причем с наилучшими намерениями. Если вы ждете с командировки или с поездки кого-то, вы дождетесь, можете не переживать, в дороге ничего не случится. Если у вас все хорошо с вашим прекрасным королем, значит, это будет какой-то с его стороны шаг в будущее, и вы это почувствуете, увидите, может, какое-то предложение, которое выведет ваши отношения на более высокий уровень, потому что император — это уже серьезный человек с серьезными намерениями. Но я думаю, на этом можно расклад закончить.